Здравствуйте! Сегодня будем готовить некий эликсир для всех комнатных растений. Этим эликсиром поливаю уже давно, но применяется он один раз в месяц, не более, и примерно 3-4 раза это максимум. Об этом вам нужно знать, и сразу я вам об этом говорю. Так как эликсиры бывают разные, эликсир есть, который можно применять и один раз в неделю, а есть, которые более мощные, которые достаточно внести один раз и на месяц хватит. Один из компонентов, который очень важный в этом эликсире, содержит большое количество макро- и микроэлементов, а также азот и калий в значительных концентрациях, немного йода, полисахариды, а также витамины и аминокислоты. Это средство имеет ряд преимуществ по сравнению с наиболее обычными привычными удобрениями. За счет полисахаридов улучшается структурно-механический состав почвы и благодаря их взаимодействию с почвенной влагой. Витамины и аминокислоты питают корневую систему, что позволяет цветам лучше расти и развиваться. А вот по количеству азота это экзотическое удобрение даже превосходит сам навоз. Но содержание фосфора в этом компоненте несколько ниже, и недостаток я буду компенсировать из другого удобрения. От этого мы будем создавать некий эликсир из нескольких компонентов. Это средство богато йодом. Йод очень важен для наших растений, но в малых количествах. Именно для комнатных растений даже капли йода на 1 литр будет достаточно, и этот йод содержится в этом средстве. Именно микроэлементы, которые содержатся в этом подводном удобрении, выполняют определенную роль, меняют как структуру почвы, так и влияют на рост растения. Это удобрение прекрасное аргоминеральное удобрение, которое можно использовать для всех комнатных растений, как для декоративно-лиственных, так и для цветущих. А также его используют и на садовых участках, и также можно использовать для огорода на подоконнике. Не буду вас сильно томить, это простая ламинария. Вот у меня вот такая коробочка, она уже закончилась. Это ламинария сахаристая. Это морские водоросли. Что такое ламинария? Ламинария – это бурые водоросли, которые растут под водой и на скалистых берегах. А также ламинарии можно найти в холодных водах по всему миру. На основе морских водорослей уже давным-давно создают и различные удобрения, которые очень полезны для наших растений. Но я покупаю такую ламинарию просто в аптеке, которую использую и для растений, и можно применять ее для сада-огорода. Есть еще морские водоросли, ламинарии, нори их называют. Это листья нори для приготовления суши. Это те же самые водоросли, только уже прессованные. Их точно так же можно использовать. Я уже использовала, пробовала, поэтому они точно такие же, как и из аптеки. Каких-либо химических добавок для данных листьев я не нашла, поэтому их также можно смело использовать. А эликсир для растений буду готовить именно из перемолотой ламинарии. Она у меня уже подготовлена, перемолотая. Есть и листики такие ламинарии, есть и чай. Вам понадобится 1 столовая ложка и заливаем кипятком. Настаивать нужно в течение 2-3 часов, чтобы как раз вот жидкость стала такая более зелено-коричневая. Цвет будет немного отличаться от, например, хлореллы либо спирулины. Вот именно в ламинарии содержится огромное количество полезных для растений веществ. К примеру, в ней содержится более 70 минералов и других элементов, а также гормоны роста, несколько видов. Есть витамины, ферменты и даже протеины. Ламинария помогает ускорить рост, а также увеличить и усилить цветение. А также ламинария повышает сопротивляемость растений к патогенам, заболеваниям, даже к некоторым насекомым и низким температурам. Итак, наконец-то остыл мой настой. Берем литровую банку, обязательно ситечко, и будем процеживать то, что у нас получилось. Посмотрите, какой раствор получился.
такой серо-зелено-коричневый цвет. Это как раз и есть правильный цвет. Будем процеживать. 1 ложка превратилась примерно в 2 ложки, то есть листья ламинария, они увеличиваются в размере, когда набухают. Вот что у нас осталось. Та же самая морская капуста. То есть ламинария как раз и есть морская капуста. Добавляем до литра отстойную воду. Вода у меня всегда теплая, комнатной температуры. И получается вот такой вот бледно-серо-зеленый оттенок у настоя. И другие компоненты буду добавлять в данный настой. Первое, что я буду добавлять, это янтарная кислота. Янтарная кислота у меня специальная для растений. Есть разная янтарная кислота. Кто-то использует в таблетках, кто-то янтарин. Данную баночку я использую уже давно, хватает ее надолго. Янтарная кислота – это стимулятор и реаниматор для роста и развития растений. По инструкции у меня написано 1 грамм на 2 литра воды. Я использую примерно 0,5 грамма на 1 литр воды. Янтарная кислота помогает именно для чахнущих растений. И второе средство, которое буду добавлять в ламинарию, это универсальное удобрение, где азота 18, фосфора 18 и калия 18. Это очень дешевое удобрение, купила я его в фикс-прайсе, стоит оно около 50 рублей. Но самое важное, что здесь очень много микроэлементов, особенно в хелатной форме. То, что как раз полезно для наших растений. Нам понадобится 1 чайная ложка на 1 литр воды. И подкормка идет 1 раз в месяц. Именно в таком составе янтарная кислота плюс универсальное удобрение, где 18, 18, 18 и ламинария применяется 1 раз в месяц, не более. Это очень хорошая подкормка, то есть можно 1 раз подкормить и далее просто поливать водой. Таким удобрением я поливала где-то 2 месяца назад свой Зензи. Сейчас я поливаю вот 3-й раз. Он очень долго стоял у меня и не давал новых ростков. Я пробовала и другие удобрения, и также вот это удобрение. Сейчас я его поливаю 3-й раз, последний. А также полью и другие комнатные растения данным эликсиром. Обратите внимание, что Зензи с маленьким горшком я поливаю просто ложкой. Но большой горшок ложкой полить невозможно, поэтому будем лить сразу с банки. Простой замиокулькас я поливаю 1-й раз. Чуть позже все увидите результаты, и также увидите, что все с замиокулькасом в порядке. А также полью герань, которая в данный момент маленький черенок, и ему требуется активный рост. Когда будете поливать ваши растения, не заливайте, так как сейчас зимнее время и с переливом нужно быть осторожными. А на сегодня это все. Заходите на мой канал, смотрите другие видео про подкормки. Всем спасибо и до свидания.